Отче наш, ты си на небеси, да святится имя Твое, да приди Царствие Твое, да будет воля Твоя. Даже же на небеси и на земли, хлеб насущный, дашь нам несть, и оставь нам долги наши. Как же мы оставляем глаголом нашим. Ходи нас за искушение, Господу Павлу, Святого Духа, Аминь.